Всем, ребятушки, привет! С вами снова Gaffer.net. Я знаю, что ты не забыл про подписку и лайк, поэтому поехали! И да, я снова вернулся в Оску, и я этому очень рад, и надеюсь, что вы также рады этому. И сегодня я буду играть по вашим многочисленным просьбам в Турцию. Были, понятное дело, немножко просьб поиграть в Османскую империю, но я это сделаю, возможно, как-нибудь в будущем, если вы также сам будете интенсивно меня об этом просить, ну и что-то типа того. И что я буду сегодня делать? У меня было три выбора: сформировать Восточную Средиземноморскую Федерацию, сформировать просто Средиземноморскую Федерацию, а также сформировать Организацию Исламского Сотрудничества. Но третий вариант, то есть Исламское Сотрудничество, у меня это уже было. Я играл за Азербайджан, я это успешным способом сделал. Если кто не видел, я сверху оставлю ссылочку, там вылезет какая-то подсказочка, точно не знаю, где она будет. Я, получается, оставлю подсказку на плейлист прохождения. Если будет интересно, посмотри, пожалуйста, мне будет очень приятно. И получается, мне остается всего два выбора, то есть сформировать Восточную Средиземноморскую Федерацию или просто Средиземноморскую Федерацию. Но так как Восточная, она очень легкая, там буквально пару стран захватит, и то не полностью, поэтому я хочу сформировать просто Средиземноморскую Федерацию. Как у меня это будет довольно-таки интересно, ну и просто хочется посмотреть, как это выйдет. Первым делом по классике жанра, как я это всегда делаю, я, получается, влил все свои научные очки в содержание армии, а также решил сделать новый эксперимент, не вливать все оставшееся пополам в рост населения, рост экономики, а только в рост экономики, так как, в принципе, в этом прохождении нам населения всегда будет хватать, потому что мы не будем захватывать весь мир, и, в принципе, денежки нам тоже нужны, потому что мы будем набирать за что-то войск. И также за серию я хотел это сделать, но я вам это покажу. Я, получается, поподписывал пакты о ненападении с другими странами, такими как Украина, Россия, Саудовская Аравия и Иран. Просто не хочу тратить на них свое время, нам их захватывать не надо. Они вполне могут объявить нам войну, потому что посчитать нас сильными агрессорами. Следующим шагом, набрав 100 тысяч, мы напали на Болгарию. На первых порах она, понятное дело, отбивалась, так как каждая страна все-таки хочет защитить свои территории, показаться сильнее, ну или там что она еще может хотеть, там любая страна. Мы на первых порах пытались вынести ее, у нас довольно-таки это хорошо получалось. Понятное дело, она дальше пыталась отбиваться, но как сразу мы забрали ее столицу, я кинул ей, получается, просьбу на аннексирование всех территорий, и она согласилась. Но дальше под нашу горячую руку попала Македония, Черногория, ну а также каким-то способом Черногория. После кучи годиков ассимиляции мне почему-то Румыния решила объявить войну. Я посчитал это диким нечестным, хотя сам тоже нечестно нападаю, ну это не важно. Я решил изначально не забирать ее провинции, а просто чисто делать белый мир. Но, как вы можете догадаться, Румыния не согласилась. Я решил немножечко на нее напасть, пробившись на ее провинции. Она, понятное дело, очень сильно, кстати, защищалась, потому что я был не подготовлен, у меня была маленькая армия. Но в итоге она не хотела ни на какой мир соглашаться, кроме как на полную аннексацию. Ну, как видите, мазохисты бывают даже в играх. Просто разочарование века. Сейчас узнаете почему. Я такой радостный, понимаете, набрал 200 тысяч денежек. Набрал на все эти деньги войска и решил напасть на Грецию, потом на Албанию и также забрать Сербию. И что мы можем увидеть? Я нападаю на Грецию, теряю практически всю армию, которую, в принципе, в будущем, даже если я не ошибаюсь, насколько я помню, не хватило даже на Албанию. Понимаете дело? Это было очень обидно, но я все-таки решил напасть на Албанию, как бы мне уже не хватало войск. Но я решил рискнуть, но мы все-таки ее забрали, а как бы Сербия... Алло, а Сербия-то не под нами? Ну, вы как бы понимаете, да? Несколько позже на меня напала Россия, как я, в принципе, этого и ожидал. Ну, так как я... Страна со связями, вы можете увидеть, что это все вылилось просто. Да. Пока на Западе, к моему сожалению, я бы больше сказал, даже удивлению и страху, Германия захватывала Италию, я тем временем набирал войска и уже выносил Сербию, а также блинком после Сербии сразу же выносил Боснию и Герцеговину. С этими странами было воевать довольно-таки легко, и мы быстренько их забрали, а следующими нашими целями стала Хорватия, а также Словения. И потом мы уже, в принципе, если не ошибаюсь, будем воевать с Германией. Ну, это все, подождите, это нужно еще подождать, потом увидим. Ну вот и настало время, напав на Хорватию, точнее, объявив ей войну, напав на нее, забрав ее территории, то же самое повторив со Словенией, мы решились, точнее, я решился, так как главнокомандующий Турции, именно в этой игре, я решил прокачивать свои провинции. Я это вам не покажу, потому что это довольно-таки скучно, я это сделал довольно-таки быстро, и потом решился улучшать отношения с другими странами. И так, что самое главное хочу вам сказать, я начал набирать армию для похода на Германию. Ну что ж, Германия, вот и настал твой черед. Я надеюсь, ты будешь сильным противником. Я что, блин, зря набирал столько армии и шел в такой минус? Какой минус я пойду, вы узнаете уже под конец серии, то есть под конец того, как я уже повоевал с Германией, я, наверное, скажу. Но вы, если смотрите в левый верхний угол, там, если что, все показывает.
подписывается. Мне просто, знаете, почему я напал на Германию? Как раз выгодно, она вынесла всю Австрию, тем самым потеряв кучу войск. Короче, что я медлю? Нападаем на эту Германию. Мне потом в будущем, точнее, как можете уже, наверное, заметить, помогает Венгрия. Она тоже решила напасть на Германию. Мне только выгодно, потому что она, получается, Германия, это страна, на которую мы нападаем, у нас концентрировалась на двух странах, поэтому мне будет немножко проще. И мы вот воюем, в принципе, воюем, тут проходит сам по себе процесс войны, тут ничего такого особенного, я это говорю, чтобы немножко затянуть момент, потому что я вам хочу показать одну интересную вещь. На меня нападает Сан-Марино, и знаете, что происходит? Она забирает одну у меня провинцию, так как там просто, нету вообще войск, я не мог ожидать, что она на меня нападет, и там возрождается Германия. Думаю, блин, а что она наделала? Германия никаких не проявляет признаков жизни снизу. Я уже расслабился, конечно же, отправил туда немножечко войск, и Германия начинает немножко распространяться. Меня это по чуть пугает, и в итоге она забрала всю Италию заново. Как вы можете видеть, мы заберем эту территорию Италии, раз уж эта серия вышла. И получается, ближе к концу войны на меня нападут еще Нидерланды, и меня это, конечно же, разозлит, потому что почему она на меня нападает, я не понимаю, как бы странно получается. Но я сделал один царский ход, так как я уже забрал всю Германию, я, получается, кину ей ультиматум, не как ультиматум, а требования на аннексации всех провинций, но тех, которые не соединяются с Нидерландами. Как вам мой синкибаут, братан? Как вам мой такой ход дерзкий, да? Получается, мы это уже, наверное, сделали на данный момент видео. Если что, я просто записываю голос поверху, мне так удобнее. Да, я во время того, как записывал голос, как играл, у меня какой-то бред получался, а тут, в принципе, все логично и красиво получилось. Короче, мы дошли уже до того, чего хотели. А тебе, дорогой зритель, большое спасибо за просмотр. Я надеюсь, что ты досмотрел до этого момента, не забыл про подписку и лайк, мне это очень сильно мотивирует. Также пиши комментарии, свои идеи, также предположения, может просто что-то смешное. Я это лайкну, мы вместе посмеемся, будет прикольно. И, кстати, не забывай про Discord сервер, он всегда находится в ссылке в описании. Заходи туда, там весело, я там иногда появляюсь, будем общаться. Так что не забывай это делать. А мы увидимся уже в новых сериях, то есть во второй части, как я буду захватывать за Турцию все территории, чтобы сотворить Северноморскую Федерацию. Короче, папа. So we can break apart the antisocial pessimist.